Ставимся рядышком. Если судим, указываем статью Стоем. по сути. судим. Ну да, 8 лет уже не было,

сейчас

Сколько денег обещал? 100 рублей. 100 гривен за 5 дней, да? Что это за жидкость? Я нашел просто это лекарство. Лекарство? Да. Для кого? Ну не знаю, сказал, для больных лекарств. Для больных лекарств. Сколько здесь объема? Не знаю я. Какие-либо запрещенные предметы употребляете? Наркотические, психотропные? Только лекарства от сердца. От, от сердца, да? Работники Малиновского отдела полиции в городе Одессе совместно представителями Одесской местной прокуратуры номер два изобличили троих человек, обоснованно подозреваемых в незаконном сбытии наркотических средств. Установлено, что двое 38-летних одесситов сбывали наркотическое средство метадон у себя дома. Однако хранили весь запас наркотического вещества они а в доме знакомой, 51-летней женщины, проживающей по соседству. Когда приходил клиент, женщина приносила подельникам четко отмеренную ему дозу. Во время задержания злоумышленников в доме как раз находились несколько покупателей. По местам проживания фигурантов проведены санкционированные обыски, в результате которых обнаружено и изъято 4 резиновые емкости с веществом темно-коричневого цвета, общим объемом 500 мл, 7 одноразовых шприцов с остатками жидкости темно-коричневого цвета, полимерным емкостью с веществом такого же цвета, банковские карты и денежные средства в сумме 9100 гривен, полученные в результате сбыта наркотиков. Изъятое направлено в Одесский исследовательский институт для проведения экспертного исследования. Сейчас по данному факту начато уголовное производство по части 2 статьи 307 Уголовного кодекса Украины. Мужчины задержаны. Судом им избрана мера пресечения в виде содержания под стражей с возможностью внесения залога в размере 240 и 80 тысяч гривен. После завершения экспертиз будет принято решение об избрании меры пресечения и женщины. 2946 вижу, 2943 вижу.